Я, короче, думаю, вот здесь вот очищаю территорию, выкладываем камушки, и здесь будет костер. Ты их составил, я вот их немножечко побольше сделал. Реально, сделаем сейчас как типа шалаш, туда вовнутрь. Я думаю, вот сам вот этот опил, под которым был спрятан, ему же тоже похер. Сразу сделать много палок заготовок. Так он огромный, ты посмотри какой. А почему они так быстро горят? Вообще, по-моему, все. Изи. Просто за 5 секунд.